Чтобы избавиться от глубокого грудного кашля, достаточно вспомнить простой, легкий и очень эффективный способ избавления от него. Суперрецепт от бабушек эры и эпохи СССР, Советского Союза, если кто не знает или уже подзабыл. Для этого берем вначале, естественно, стакашек. В стакашек мы наливаем обычное молочко. Можно прям не очень полный стакан, как хотите. Можно чистое молоко налить, а можно разбавить кипяточком. Если вы наливаете чистое молоко, то тогда полный стакан надо будет разогреть в микроволновке. А я же доливаю кипяточка из чайника. Затем в это молочко добавляем, это у нас мед, сода и сливочное масло с лимончиком. Мы добавляем вначале щепоточку соды. Смотрим внимательно. Щепоточку соды добавляем.